Здравствуйте, с вами Павел Глазков. Похолодало, и в Петербург начали слетаться совы. С конца осени парки города привлекают этих хищных птиц возможностью полакомиться грызунами. Одно из популярных у сов мест в Петербурге – Елагин остров. Здесь мне и удалось обнаружить пернатого гостя. Это отдельный род сов – длиннохвостая или уральская неясыть. Нетрудно догадаться, что она обладает действительно длинным хвостом. Слово «неясыть» старославянского происхождения. Но, скорее всего, смысл в том, что эту птицу нельзя есть. Не сыт я, если съем сову. В городе неясыти охотятся в основном на мышевидных грызунов, хотя иногда могут поймать и белку, и даже серую ворону. Эти совы активны в темное время суток, а днем отдыхают рядом со своим убежищем – дуплом. Настала осень, сезон простуд. Чихают все, даже лоси. Не только у человека, но и у животных этот рефлекс выполняет функцию защиты и очищения дыхательных путей. В момент чихания сокращается большое количество мышц, которые помогают вытолкнуть воздух из носа со скоростью свыше 120 км в час. При этом глаза прикрываются веками, что хорошо видно и у лося во время замедленной съемки. Любопытно, что чихание может быть связано и с внезапным воздействием яркого света, и с резким понижением температуры. Наш лось чихнул, видимо, как раз из-за прохладного утреннего воздуха. А в северную столицу наведался серый тюлень. Полное его название – Балтийский серый тюлень. Редкий исчезающий подвид, который занесен не только в Красную книгу Петербурга, но и России. Это эндемик Балтийского моря, то есть животное, которое обитает лишь в данном водоеме. Судя по размеру и окрасу, это самка. Особи мужского пола более темные и значительно крупнее. В длину достигают 2,5 метров. Характерное отличие тюленя от нерпы – вытянутая мордочка. Зверь необычайно мил, во многом благодаря большим глазам и очень пышным усам и бровям. Обратите внимание, насколько мощные когти на ее передних лапах. Сейчас эта самка с большой вероятностью беременна, а зимой перед родами именно с помощью когтей она будет рыть в снегу логово для безопасности своего единственного малыша. Любопытно, что во время линьки на когтях появляются насечки, словно годовые кольца у деревьев. По ним можно определить возраст животного. Тюлени очень любопытные и нередко позволяют рассмотреть себя с близкого расстояния. На радость петербургским фотографам эта красавица, похоже, с удовольствием позирует на камеру. Ну а я и дальше буду внимательно следить за лесными новостями. Любите и берегите природу. С вами был Павел Глазков. До новых встреч!